Встречайте, это группа 30.02. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А, парни, рассказывайте. сразу, начинаем с названия, потому что мы весь день толчем в воду в ступе. 30.02, что так это такое? Самый, это самый редкий это славный вопрос, славный. который... Обычно этот вопрос у нас Миша отвечает. Тимати ну, тоже психует, когда так. его спрашивают. Да, значит, я расскажу. Была такая ситуация, надо было выпускать песню, это был февраль, Высокосный год, 29 -го числа, вот. но мы так еще как-то подумали и решили, что у нас есть еще один день на выпуск. Ну и а то было уже 30-е. Ну, в общем, грубо говоря, мы запутались. Думал, Давайте 30-го и... выпустим февраля. Да, ну, подождите, 30-го 30 нет. Вот тебе... А потом думаю, слушай, ты, интересно, день не существует такой, такая магия цифр и как бы очень... Когда подошло. И сразу 30 на Игра слов. И Икра, да? А и это как с 1 да. июня, да? Или июля есть такой, да, фильм тоже по этому поводу. Ну, в общем, вот тогда спасибо автору, кто это все придумал, потому что реально, как будто куда ни же, все названия уже придуманы, да? Аквариум. Я хотел не назвать группу Али Алиса, а уже есть, понимаешь? А тут у -у -у. раз. 30.02. Дальше пойду у нас такие группы. 11, 12, 16, и 15. Есть еще такое Алиса даже. Ну, видишь, уже плагиат. А вы молодцы в этом смысле. Спасибо. Давайте будем знакомиться. Вы дуэт или, или все-таки это кто-то? Или, или как может быть еще? Или как-то может ну, быть ты еще? Ты сказал, что это а, про половые. Группа, про... группа, конечно, случайно. группа, состоящая из да, двух человек, Здесь нужно копнуть в историю создания как бы, группы. В небольшую так, историю. Вот я, я же Вер... к этому веду. На протяжении года. Ну, так получилось, что более судеб переехала я в Киев. Познакомились мы с замечательным человеком продюсером Катапульт Мюзик продюсерского центра, вот. и был материал mm -hmm. конкретный совершенно материал. Для кому-то он может показаться попсовым, кому-то нет, ну, вот. но, но нам он таким не показался. Да, он, он показался очень, вам конкретно. Он очень понравился, Серьезно, как да. бы начали его делать, вот попробовали, пошли какие-то там, ну, так сказать, ну, результаты понравилось В общем-то, как как это делаем. Валентин подключился. А вот. чего бы нет? Материал хороший, перспектива Валентин... Респектива есть, что не подключиться. А, Валентин клавишник, как бы. Я играю на гитаре. То есть все это изначально воплощалось именно так. Вот. Ну, позже как бы, мы поняли, что нужны аранжировки. То есть, вот. извините, песни э, не вы пишете? Да, Песня пишет, как оказалось. Александр Хорошковатый. Ага. И вокруг его материала строился весь проект. Вот. Это человек, который не просто пишет песни, ну, то есть, сл автор слов и музыка, человек, который с нами всегда такой идейный вдохновитель. Он даже сейчас просто камера не показывает, он здесь, он всегда да. с нами рядом. Это как такой основной стержень, наверное, нашей группы. Можно сказать, так. что в принципе он тоже в группе. В ну, знамя. конечно, в команде. В команде. Все-таки да. вы не, не, не из двух половин достоите. вас конечно, гораздо больше. Да, команда, коллектив. Да. Щось ви значно. Просто щоб ви не думали, що ми тут зараз сидимо, такі спілкуємося, а ви такі з квадратними очима. А хто це, хто це? Хлопці, обов'язково сьогодні вийдуть на сцену і не заспівають для вас, і вам все стане одразу зрозуміло. Обов'язково. Не хвилюйтеся. Ніка, ти про концепцію, хвилюйтесь. Звичайно, звідки ти знаєш? Ну ти ж мене спрашивала, яка концепція, я ж А Ви маєте якусь, ну наскільки я знаю, специфічну концепцію, так? Розвитку свого проекту. В чому вона полягає? Наверное, ну не развитие скорее, а скорее концепция самого проекта, то есть того, что мы делаем, материал. То есть, а чем а, она такая неизвычна? чем, и Не схожа на Ну, как бы, я даже не знаю, это какая-то такая, где-то сегодня ВКонтакте прочитал по поводу нашей группы. Интеллектуальная музыка. Так? Ага. Интеллектуальная музыка и в то же время душевная. То есть, вот как-то вот так это все пересекается. Я лично не могу назвать это попсо. Это как, я, как мы это называем? Я, я могу добавить, ну, как бы есть, ну, можно подобрать такое название, как городской романс, в принципе. Ну, и, и мы не сильно заморачиваемся на тему того, чтобы как-то это там приформачивать. Мы делаем как вот, по, по, по душе. Как то бы. Вы будете камни продукт продавать. Ну приблизительно в, да, в ну, этом окей, стиле работает же. группа Ума Турман, насколько я понимаю. Она, они ну, тоже в этом же стиле группа. работают. Я не сравниваю вас ни в коем случае, просто говорю, что вот в это в этой нише существует подобные э, коллективы. Это я просто говорю к тому, что э, если вам нравится подобная музыка, то задержитесь еще возле наших э, ваших телевизоров, потому mm -hmm. что ребята очень-очень скоро 8 минут на минуту покажут ту самую заветную песню, That's которая right. просто э, я так понимаю, что стала же хитом, потому что даже наш главный режиссер программы Гутен Морген. Сейчас будет сидеть и плакать вместе Аленка новичка. и зараз не с нами, но она надзвучайно любит да, вашу песню. Да. так mm, да. мы при, Приятно. Мы передаем ей привиты, Алена, привет, чтобы она скорее всего до нас поверталась. И хлопцы сегодня заспевают «Особисто для тебя». Мы говорим сейчас о песне «Звезды в лужах». Так, знаю, есть такая. Да. Есть такая. Был немножко есть, об этой да. песне. Можно рассказать? Ну, конечно, можно. <свят> да, <свят> можно, да. Написал, Ты хочешь стихотворение написал э, небезвестный Александр Кирошковатый. Уже небезызвестный, уже да, всю Украину вот, Александр Кирошковатый. По музыке мы принимали участие в создании аранжировки с Валентином. Ну, то есть что-то написал кусочек я, что-то Валентин, ага. Александр, это изначально его как бы была музыка. То есть, ну, все так совпало и выстроилось в такой пазл. Ну, собственно, песня о вечном понятно, о любви. Да, и основная мысль в том, что иногда. Можно пренебречь чуть-чуть работой и все-таки уделить время своим там возлюбленным, и сказать, можно так. пару слов сказать по поводу того, почему бойс бенд. Потому что как бы весь материал он о любви и направлен, как бы обращается к девушкам. Ну, есть... ну звучайно, что вот эти слезы рвали волосы на голове и по душе. Он скорее не грустный, в том понимании, что слезы, а он скорее иронично добрый. Такой, я бы сказал. Оптимистичный. Да. Да? Да. Самый да. час, самый час послухать на Ваш оптимістично настроєний матеріал. Проходьте на сцену, а дівчата, ну що, готуйтеся, я не знаю. Зараз буде. буде. Звзди в лужах исполняють да. э, гурт 30.02. Теплий ружи, ділить з собою. Оставатися нужним і быть з тобою. Давай. Странно. Я раньше не думал, что так бывает, что все способно так закрутиться. Насколько важно, шагая по краю, любить, дорожить, мечтать, к одному стремиться. Ты на обложку Космо, я на обложку Форбс, чтобы быть рядом даже на полках газетных киоск. И пока вертится глобус, цепляясь за ось, не разминуться на одном из перекрестков. Звезды лужа делить с тобой, теплый ужин делить с тобой, оставаться нужным и быть с тобой. Звезды лужа делить с тобой, теплый ужин делить с тобой, оставаться нужным и быть с тобой. Проспект укрыт покрывал туман. Люди не листают прессу, а мы вторим аккордом пиано Пока у пара готовят эспрессо Еще немного и пора бежать Буквально 15 минут Нам столько нужно друг другу сказать Пускай дела чуть-чуть подождут Звезды в лужах делить с тобой Теплый ужин делить с тобой Оставаться нужным Делись с тобой, теплый ужин. делить с тобой. Оставаться нужным, и быть с тобой. тобой теплый ужин делить, с тобой оставаться нужным и быть с тобой. Давай, поехали. Звезды в лужах делить с тобой, теплый ужин делить с тобой, и оставаться нужным и быть с тобой. Звезды в лужах делить с тобой, и теплый ужин делить с тобой, и оставаться нужным. Okay. <laughs> то, что у нас а, спели свои хиты. Знаете, никогда не думал, что а, милицейский протокол по поводу звезды в лужах, это знаете, когда по капле, по капле и в хлам. У нас недавно с и было, мы а, как-то погуляли славно. Вот, а можно, оказывается, вот так вот еще трактовать весело, романтично. Я в принципе романтично. теперь понимаю, про что вы mm -hmm. Я в принципе не могу назвать себя какой-то там надзвичайно романтичной натурой, но я такая зачарована сидела. Да. Мне сподобалось. Это очень а, приятно. приятно. Ну, конечно. Так, да? да, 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 конечно. Добрый я буду шукать. Шукайте. В Мы дякуем Все, спасибо, что пришли. Спасибо вам за приглашение. У Ребера взяли. Пацана, ты не они настоящие. Мы дякуем вам, приходите до нас и еще. Спасибо. Оставайтесь настоящими. Спасибо. Это программа